Повірте мені, і много від світля, наверно, сьогодні к тебе прийду. Я, пожалуй, вже поті, откроєш, скажеш, ходи. У уши в дверном проемі, і я вроде один. А може, вдвоем ми можем понять, куда качели летят мої хто. Даже улыбку и взлетаю к тебе спешу, как последний герой из сказки, чтобы быть обласканным, иногда так опасно вдруг, а потом обхожу пороги, отвернитесь, боги, мы вдвоем. Как нам же понять, куда качели летят моих ног? Yeah.
Я вам читала уже сегодня.
Каждый день перед сном я пишу тебе письма. Не водя по бумаге пером, просто мысленно. И сознание ручей, превращаясь в поток, рушит опоры моста, на которых держались обрывки снов, а в них твоя красота. Ты придумана мной, фантом, мальвина, ультрамарина волос отблеском ослепила. В ретроспективе 20-х годов, в блеске софитов, над алым сукном проплываешь легко, будто деревце подвито гордым профилем, стану тонким, мягко ступаешь по проволоке колкой. Ах, ветер, все эти мысли порви к клокидам, взвейся, но к чему эти слезы, пьеро? Перестань, не надейся, закатай рукава, выбрось перо, переоденься. Ведь арлекином жестоким легко. Смейся. Смейся. Ласковой нежности, Лея, и я.
Yes, sir.
Thank you.
гордость моя осколки. Лишь слухи, грязные гости, терзают воспаленные я закрою. Цветные стекла на нем промозглов застывших рек. Отлетать и заглядывать в окна, долго искать по теплому ветру свою дверь. Ручки растут не от того места, откуда надо.